Number one. Будем играть сейчас в игру под названием Color My рисунок. Рисуем рисунки, по-моему. Перевод. И будем, что мы будем? Давайте вот это. Так вот. Выдыхай. Ой. Нам нужно идти вперед, но исключение нескольких моментов мы не особо преуспели. Вот тут еще много походу. Были шансы быстрых атак. Выдыхай. Ой, сердечки. Выдыхай. Можете, папочка, порхай. Не жалей ни о чем. Меду, ты замеришь, меду, ты замеришь. Все. Второй. Центральные защитники едва не придумали гол чужих ворот. Классно сыграл Ракитский. Пауза у него была время. И идеально поставил ногу, на самом деле. Еще лучше ворот. Да, чудо-шка с коленой обратились. Но, к сожалению, это без разницы. Мяч проходит на перекладину. Один мяч в этом сезоне Роберт Мах уже забил, поучаствовав в разгроме Рубина. Ну, а в... Я не пропал, я еще рисую. Комментировать я не буду, но монтажи я делать буду. Монтаж будет, я вам обещаю, монтаж. Я буду еще тем монтажером. Вы не говорите, что я мало монтажирую. Можно сказать, что сил функциональный... И наоборот, иногда перебор делаю, мне пацаны говорят, что за у тебя переборы с этими монтажами. Если вам не слышно меня, то простите, у меня просто горло заболело. И я тихо должен говорить, а то меня мама поругается. Чё? Ага, сейчас. Так, вот тут вот. Последние штрихи тут остались. И третий. Так. Уже что-то похоже. Блин. Уже 20 закончено. Да. Вот четвертого много. Я вижу четверку. Ну-ка. Сколько у нас тут? 6. Сейчас третий цвет. Вам будет скучно. Без монтажа, я знаю. Будут скримеры. Будут, ну, не скримеры, а будет резкий монтаж будет. И скромный. Правильно. Тут я сейчас перемотаю немного. Почти готово. Четвертый цвет. Много четвертого цвета. Вот тут. Правильно. Ну, еще много. А, нет, мало. Мало еще. Пару четверок мне надо. Быстро еще есть. Так, тут задел. Ну да, могу потерпеть немного. И палец уже отвалится в этом выпуске. Открывать это все. То есть не открывать, а делать это все. Палец отвалится. Пятый. Господи, ничего не слышу. Ну тут много. Следующий выпуск выйдет через